Старберни Салем. Всем привет. Знаете, сегодня хочу такую тему затронуть про лишний вес. Думала, на казахском запишу. Ну, я думаю, в Казахстане понимают оба языка, арасында сөйлеп тұрамын. Қазақша араластырып. Жалпы аудитория бәрібір орыс тілінде көбірек түсінеді ғой. Бұл сөздерім кімге жетсе де, мен өз ойымды білдіргім келіп тұр. Жалпы менде артық салмақ бар. У меня есть лишний вес. И особенно в тех зонах, где обычно скапливается такой жир, который очень тяжело уходит. Это живот и бедра, да? У женщин обычно так. У женщин есть другая структура организма, другие гормоны, и поэтому, оказывается, коллаген очень быстро разрушается, если женщина употребляет искусственный сахар, кушает в общем, продукты из белой муки, да, что еще, кушать жирные. Допустим, я недавно поела конину, и там было очень много жира, что мой организм не выдержал. Настолько я давно не кушаю вообще конину, давно не кушаю вообще мясо, жирное мясо. То есть, во-первых, это, как сказать, не хочу для себя покупать. Есть мясо где-то что-то, но в основном употребляю курицу. И вот, это же все причина того, что мы питаемся неправильно. Обратите внимание, в магазинах есть отдел правильного питания. Там есть сейчас даже шоколадки со стевией, то есть они сладкие, но идут без обычного сахара и менее вредные. Потом есть печеньки из злаков, там еще семена чиа добавлены. Они чуть дороже, чем обычные печеньки, а может быть цена одинаковая, но они очень сытные. Как будто ты носишь с собой полезные продукты, но в виде печенек. То есть и там сахара тоже нет. Вот. Это меня очень сильно беспокоит, когда я набираю вес и вижу очень полных людей. И на самом деле это нужно открыто сказать, что это реально проблема. Проблема действительно не только это в питании же, это все идет глубоко где-то в подсознании. Это обычно так вот. В детстве я чего-то не получал, может быть, я сильно чего-то хотел. Или в данное время, да, взрослый человек может думать: ой, я такой крутой, крутая, что вот я бы сделала вот так, и ничего не делает. То есть вместо того, чтобы работать, двигаться, энергию свою распределять в правильное русло, обычно люди лежат на своих диванах и мечтают. То есть я считаю, что нужно делать все, что получается, в чем вы хороши. И сейчас мир так устроен, что сейчас такое время энергии, когда мы должны выходить из скорлупы, да, как матрицы, что в мире маркетинга мы все равно должны чувствовать счастье. То есть счастье не только там в больших виллах, там сегодня, допустим, в Алмате, таком вот спальном районе, где живут в основном приезжие, я там тоже живу,